Если вы хотите сделать водосток надежно и красиво, то досмотрите до конца. Для начала берем стандартные канализационные трубы, аккуратно распиливаем ее вдоль на две равные половины. Получившиеся желоба крепим к крыше с помощью кронштейнов и саморезов. Вертикальные стояки делаем из труб меньшего диаметра, соединяя их с желобами через тройники и уголки. И уже готово. Просто, практично креативно. Стоимость канализационных труб значительно ниже. Они не подвержены коррозии, выдерживают перепады температур и служат десятилетиями. Полную инструкцию на создание водостока оставил по ссылке в описании профиля.